Сельские клубы и дома культуры зашагают в ногу со временем. В будущем году очагам искусства в Южноуральской глубинке обещают помочь с ремонтом. Как сообщает глава региона Минкульта Алексей Бетехтин, в Челябинской области запускают программу материально-технического оснащения учреждений досуговой сферы. Объем требуется колоссальный, с этим не справляется даже за 3 года, пояснил министр. На ремонт одного сельского клуба нужно не менее 3 миллионов рублей. В частности, программа поможет привести в порядок Народный дом в Кыштыме. Там будет учреждение культуры со зрительным залом. Этот объект является памятником архитектуры областного значения. Это один из 2 народных домов на территории региона, построенных до революции.